Бывает, проснешься, как птица, крылатой пружиной на взводе, и хочется жить и трудиться, но к завтраку это проходит. Вчера я бежал запломбировать зуб, и смех меня брал на бегу. Всю жизнь я таскаю мой будущий труп, и рьяно его берегу. Строки вяжутся в стишок, море лижет сушу, дети какают в горшок, а большие в душу. Теперь я понимаю очень ясно, и чувствую, и вижу очень зримо. Не важно, что мгновение прекрасно, а важно, что оно неповторимо. В цветном, разноголосом хороводе, в мелькании различий и примет – есть люди, от которых свет исходит, и люди, поглощающие свет. Когда сидишь в собраниях шумных, язык пылает и горит, но люди делятся на умных и тех, кто много говорит. Красив, умен, слегка сутул, набит мировоззрением. Вчера в себя я заглянул и вышел с омерзением. Тому, что в семействе трещина, всюду одна причина. В жене пробудилась женщина, в муже уснул мужчина. И лишь историку дана возможность врать документально. Мне жаль потерь и больно от разлук, но я не сожалею, оглянувшись, о том далеком прошлом, где, споткнувшись, я будущее выронил из рук. В Талмуде сказано, что убивший человека убивает не только его самого, но целый мир. Любовь и страсть не близнецы, они даже не сестры, в крайнем случае дальние родственницы. Любовь требует самоотдачи, страсть обладания. Влюбленный в женщину человек забывает предыдущее увлечение, коллекционер никогда. Тяжелее всего уезжать нам оттуда, где жить невозможно. Будущее вкус не портит мне, мне дрожать за будущее лень. Думать каждый день о черном дне, значит делать черным каждый день.
чтобы выжить и прожить на этом свете, пока земля не свихнута с оси, держи себя на тройственном запрете. Не бойся, не надейся, не проси. Успехи еще никому большой любви не приносили, а точнее те, кто любил, тот и продолжает любить, несмотря на эти успехи, а те, кто недолюбливал, тот и продолжает недолюбливать, только еще сильнее. Рабство спасает жизнь временно, но отучает жить навсегда. Не в том беда, что наглой челяди доступен жирный ананас, а в том, что это манит в нелюди детей, растущих возле нас. Чувствуя нутром, не глядя в лица, пряча отношение свое, власть боится тех, кто не боится и не любит любящих ее. Самое, может быть, страшное в старости – это зависимость от тех, кому раньше ты был опорой. Зависимость от их готовности переброситься с тобой словом, которого ты ждешь сильнее, чем заброшенный на необитаемый остров паруса на горизонте. Ибо никакое одиночество не сравнится с одиночеством старости. Не жаворонок я и не сова, и жалок в этом смысле жребий мой. С утра забита чушью голова, а к вечеру набита ерундой. В сердцах кому-нибудь грубя, ужасно, вероятно, однажды выйти из себя и не войти обратно. Я не стыжусь, что ярый скептик, и на душе не свет, а тьма. Сомнение – лучший антисептик от загнивания ума. Чтобы сохранить себя в природе, давя, сминая и дробя, страх сам себя воспроизводит, растит и кормит сам себя. Слишком умных жизнь сама чешет с двух боков, горе им и от ума, и от мудаков. Трудно, наблюдая за собой, думать хорошо о человеке.